Vorbești frumos, Oleg. Tot atent, urlă pe mine și pe tine. Dar și la procurator am ajuns? Ajuns la procurator. Oh, da, mai ies. Da, eu n-am știut. Și vorbești urât, da. Aici, altă intrare. Stai să-l las aici, dar poate tu lași tu torba. Da, și eu îl las. Sper că n-am să-l iei. Hai să intrăm. Că acolo pești. Hai să intrăm. Stai să filmez și eu. Vrei tu să filmezi? Nu mă decât, dar pe... Nu! Colega, îți faci asta înăuntru. Hai. Atent, atent. Hai, eu fac vid ce filmez. Atent că e ușă. Hop. Și acădeam, suntem în holul procuratorii. Aici poți să te oprești și să-ți pornești. Bună ziua! Te vezi chiar țișnește, așa? Apasă, nu, trebuie să apeși. Trebuie să apeși. Dă-i seama să nu țișnească în ochi. Генерал ее. На прямой эфир. Прямой эфир. Корекция камера шире? Ну, индрептат спиртени. А, может. Переключение нас... А, мы корект, да? Да. Я как монтат в прокуратуру, и дорим са протестем, пенту дрептуре ноасы, ка ной авем дрепту са интрам ин лок публик, и са филмем, да ну де молто фос варикаре агресия дин партия о персоании читатяну чивил, гражданина республики. Erau doi. Олег, стай лякă, dar noi nu protestăm aici. Noi aici verificăm dacă ne lasă să stăm și să filmăm. Protestăm afară. N-ai voie să protestăm în interior. Nu, dar eu... Bună ziua! Vrem să vorbim cu serviciul de presă sau cineva. Am scris petiții. Serviciul de presă cineva. Am scris petiții că am fost agresat săptămâna trecută aici. Și n-am primit răspuns la petiții. Что, Олег, нас приняли, но принят мной? Скажем, что суне. La serviciu de presă. Nu, eu vreau să vorbesc cu serviciul de presă. Am fost angresat aici, am trimis o plângere la domnul Stoianoglu și n-am primit niciun răspuns. Dar cu plângeri? Cu plângeri că am fost agresat aici, de colegul dumneavoastră care era la fază. Eu susțin ideea lui Oleșca și să vă nu am trebuit și el e om. Eu sunt activist civic. Vă sunteți împreună? Da, test 3, test 3. Cu aceeași problemă. Noi suntem împotriva la violență, mă împotriva насилия, împotriva того, что произошло пару дней назад. Это был бардак, это нарушение прав. Журналисты на то и имеют день журналистов раз в году, для того, чтобы... Да, я успел на камеру. Для того, чтобы журналисты... Да он один секьюрити мог агрессат, но... Голова всей страны. Если журналистов начнут убивать и бить, то тогда мы правы. Ничего проблема, аффектация. Но это я бы совет дриптать, что журналист я защитил минус, ну, скорее, аусуни, пенду дриптать, пенду косары, тирану, межгладие, пенду бои, кайсу, кинца, что когда вот тем коммунистик, а пенду жители он пушку, Олег, лас омус ворбяска на телефон, к ел вряд с кеми сервитю депресса, ж ну сауди немик. Ой, простите, я тут растрогделся. Да. Греешь кому? Aici, în spatele tău, e statuie cu zeița dreptă. Iulicica, ți-a pildat privet și-a zis că ești frumușel. Serviciu de presă, vă rog. Oleg Brega, da. Oleg Brega vrea răspuns la plângere. Am scris lui Stoianoglu. Și susținitorul Vlad Oleg Adrian. Și susținătoarea Lubov Stinei. Tăzi de la Asociația Hyde Park. Și mi-a pildat privet și mă rog și-a pildat. Pe 19. Da? Так, săptămâna trecută. Тебе нравятся его глаза? Просто по нижней требовали, как бы
manifestați în ăsta, au nevoie de servicii de presă. Da, da. Журналисты стараются прессовать власть, лишать права на информацию. А мы просто поддерживаем кого? Того, кто защищает закон? В конце мы же пострадаем от этого. Нас будут убивать. Цифры на паре. Здесь мы можем аудиенцию. Ну, мы ожидаем ответ. Декларацию. Am înțeles. Noi o să ieșim amuși o să protestăm. Noi amuși o să ieșim și o să protestăm și o să ne rugați să, păi, să răspundem. Domnule, eu îmi spun ce ieși, nu trebuie să am înțeles, eu clar. Deci ce ați zis? Ne-a trimis la birou, la relații cu public, sau cum se cheamă. La birou de audiență ne-a trimis. Hadem, dar să protestăm. Poți? Da, конечно, hadem, dar numai decât поддерживаю все идеи за то, чтобы защищать права человека, конечно. Lăsăm torbele aici. Vii, Victoria? Ești. Nu, că noi suntem aici alături și ne vedem. Atent, prag. Hop. Gata, rămânem aici. Так, ты понял, că... что Юля сказала? Ну, нам аузе. Я передал. Она сказала, что очень красивый. По голове. Говорит, так же, как и выталкивали. Что? Сложно это сделать? Нет, как? Este șez? Nu, eu mă uit dacă sunt flori, dar văd că nu e flori, nu e nici o clumbă. Dar eu ca aș vrea să mă uit unii gunoi iau. În ce sens? Nu au, n-au deloc, nici un ton de lună. Poștii gunoi nu au, dar unii ați vrea gunoi cu lumea? Nu. A, văd tot, văbșe, musărchi unii nu au. Eu хотел să spui, ca cu unii proizvodit trebuie războrul. A, la el. A, la el. A, tu ca să zici, văd ce musărchi nu au. Олешка, ж ты еще не суете латини. Катя. Вау, Катя, привет, Катя. Да и вам привет. Да где он, Катя? Катюша, дела страшень. А знаешь, я бата, которая его посла... Да, ты в Кишинеу, тебе мама шпляла просто. А да, страшень, это еще Кишинеу. Там департе, ну, там департе. Департе, пентру. На латине тромпета с паркирацушка. Паркирацой? Да. Ну, и не скрии Тудор, у Рамас, он же один целан лосат. Doamna Victorie, poți să mă fi umesc un minut, te rog, că eu vreau să cânt o cântare în mod de protest. Asta ți-e nouă. A, da, să mă fi umesc. Da. Nu, apoi și noi și protestăm, Oleg cu trompetă, eu cu garmoșcă, și nici poate. Din picioare așa sau ce așa? Da, din picioare. Noi aia sunt așa, dar și eu sunt chel de țință. Da, eu știu. Doamna Victorie, ține rucsacul meu ce vă frage. Dă-i drumul. Dar nu uite jos, că eu îl spăl pe rând. Și apoi da, dar mă și-o și-o ții în spate. Da. E curat aici, și-o spălat. Alege. Da, eu gențele mele le-am pus jos, dar tați și-a dă-n braț, a? Pe a mea sume. Căsuța noastră. Бледной зарю я зарился, тот старый кладбищенский двор, а над сырою могилой плакал малоненький мой, а над сырою могилой плакал малоненький мой. Бедная ты моя, чего ж ты так рано ушла? Жизни своей не видала, отца подреца ты нашла. Жизни своей не видала, отца.
на скамье под судьем. Молоденький мальчик сидит и голубыми глазами на прокурора глядит. И голубыми глазами на прокурора глядит. Началась речь прокурора. Преступника надо судить за крупные деньги и злато, и за его больше нет. За крупные деньги и злато нельзя его больше нет. Окончилась речь прокурора, судья уж расстрел утвердил. А прокурор после казни узнал, что он сына убил. А прокурор после казни узнал, что он сына судил. Мне твой царевник царился, тот старый кладбищенский двор. А над сыновью могилой плакал отец прокурор. А над сырою могилой повесился сам прокурор. А это песенка для прокурора? Da, de la пушкарии, de unde ai luat? Unde ai văzut прокурор să participe în dosar și nu știi cine condamnă? Nu știu. Poate это левый сын был. Да, может быть. Может быть, это был где-то. А, может быть. Вечеру здесь окольно штиву, так вот. А, поте, а. Там и там тентирок в зачоку есть, так вот. Ваш лалок? Да. На. А камеру? Ничего не продаю. Можно глянуть. А скажите, как вы относитесь к прокурору нашему, кишиневскому, генеральному? Камера снимает, не трогай, пожалуйста. Я понял. Как я отношусь к нашему прокурору? Да. Я его не знаю, но думаю, как и все остальные, он обычный сволочь. Извините за выражение. Не-не, мы вас очень даже понимаем. Даже очень поддерживаем. Давайте, да, потому что до сих пор они не вышли, мы сидим, ждем аудиенции, и до сих пор к нам никто не вышел. И нам было очень важно мнение просветить. А вы заходили на эсэпку? Конечно, мы заходили. И что вам сказали? Они сказали, что ждите, кто-то может когда-то выйти. А когда, мы не знаем. Но и нужен кондасы. Ну, то есть надо ставить, надо ставить палатку. А, нету записи у них? Я не слышала. Они сказали, если для тема, то на уже надо выйти. Аудиенция. Ага, да, аудиенция сейчас фащится. Зачем? Ну, лоб. А зачем нам записываться? Агрессария и Райчан Пола. Когда здесь было произведено насилие, никто не записывался на это насилие. Ой, здесь произошло, толкали незаконно, выкидывали человека, который снимал, хотя по закону положено нам снимать в поле, в общественном месте. Я, вы знаете, я вам советую сделать открытое письмо. Ген. В нашей стране люди больше открытых писем не пишут. Может, дальше не будет открытых писем ответа. Ну, послушайте, Ген, прокурор, так. Это вы нам берите, да, или человеку, который всю жизнь этим занимается. Вот. От кого и кому. Олег, если вы берете, вы его. Нет? Здесь на рецепшене. Вы думаете, что он не знает, где не знает. Вы делаете подходите. Я бы его поставила судьёй, прокурором и президентом. Ты мне рассказывай на камеру. Я буду слушать. А зачем мне надо? А зачем мне нужны ваши советы? До свидания. До свидания. Что за хамство? Расскажи мне лучше совет. Я их прослушаю. Я думаю, что так. Что нужно? Как вы думаете? Я вас помню, как я у нас девушка.
всех пустячах, студент полковый, основной химикоза, и не имя, после такого же. А как у меховые везде? Ну, это, конечно, и трусы, кожаные бикини, я думаю. А вы часто писали заявление в прокуратуру? Ну, прокуратуру. И что? Ага, а у нас в Молдове вам никак не реагировали? Я не писал. Вы являетесь гражданином России? Я говорю, вы пишете, двух изображений, Путин на лице, там число 2. Они обязаны это дело все прочитать и подписать. Окей, спасибо большое, мы очень вам благодарны. У вас остается двух изображений, и остается у вас число. Понимаете, у вас же это число вы ждете, если никого нет, то, соответственно, вы можете уже уйти. Что, побежали? Да, не до сих пор день здесь, я тас улазим пялка. Да не, уже если мы здесь рядом, пусть они разделаются. Да, чьи не три месла есть, Ксюаре? Полиция. Полиция, да. Да, ходим с интрибуем.